И все, а потом а, будем да. поднимать нашу Украину. Самая богатая страна в мире Украина. Это мы богатые, у нас чернозем самый навороченный, да, если у нас все во После второй мировой войны немцы вывозили нас чернозем в Германию я себе о чем говорю, мы самая богатая страна в мире. Мы, если поднять все, у нас столько всего, ребята, это просто мы не знаем еще, мы половину знаем. У нас все есть, у нас свой газ. А мы знаем, дело в том, что оно же не наше, понимаешь, оно олигархское, блядь. Воно есть, но оно же нам не принадлежит. Ты подивися, земля кругом в аренде, ставки кругом в аренде, леса в аренде, блядь. А все, ну все это же не нормально, правильно? А Раньше а это, все, это им... все было державы. Так за это борется Вася. Вася борется за это. Он говорит, посмотрите, вот это так, вот это так, вот это так. Это все наше. Это не ваше, а наше. Нас, украинцев, всех. Это все. Ну, давай, ты же что... Это мы так скажем, да? Я сегодня другой прикол узнала. Я на днях а по закону, а по документах. Вы не что, а по закону. Я, я сегодня одну вещь узнала, я пойду разберусь я специально, буду разбираться. Короче, у меня папа ездит э, с пригороди, под Харьковом живет. И он оказывается, приезжает и говорит, маршрутки, ну маршрутки это частные, все у нас бесплатное, кроме маршруток mm -hmm. госу ну, частных. И он говорит, представляешь, заходишь на платформу, покупаешь билет, вот билет стоит 25 гривен, это частная маршрутка, и плюс 4 гривны платят за то, что ты стоишь на этой земле, маршрутку ждешь. А я говорю, папа, подожди, а с какого перепугу? У них что, не все больты в колоде. Он говорит, я не знаю. Вот я хочу поехать и узнать, за что они берут 4 гривны. Да шо, ты пришел на платформу, покупаешь билет. Ты представляешь, ты заходишь просто на остановку и платишь 4 гривны. На Остановку подошел и заплатил. Охреневшие. Да. Это уже вообще. Нет, это это, это просто на ровном месте, за воздух платить, давай, давай за дождь будем платить, за все, то как был мультик про но, но скоро этого. Скоро так и будет, блядь. Это, блядь, дело так, а я не задумываюсь, если и, так и начнется. В общем, и, да. Тримайся, братан. А что мне? Да я, я, я охуевший просто. Я, я просто, я просто, <реш> мне <мені> шкода. <реш> Аналогично, я уже... <реш> мне <мені шкода, реш> ж просто... Могу uh, Хлопців, шкода, дівчат, от війсь... воїнів, військових, які просто і так вистачає, і вистачило, і отримали скільки ми всього. А ми ще оце отак переносимо все, що у нас в країні відбувається. І чесно скажу, набридло, набридло вважати так, що ми ж сильні і е, ми все витримаємо, нам не важко. Я скажу чесно і правду всій Україні. Нам дуже важко. Але ми робимо вигляд, що не важко. Не ну блін, мені наскільки шкода ось Чипа, наш наскільки латиша, шкода, чесно. Навіть Одесу шкода, не навіть, а просто шкода. Він шкода людей. Людей, які перенесли скільки всього. І коли ми бачимо оце отут, що відбувається, срача тут, просто хочеться все бросить, броситься і піти застрелиться, чесне слово. Ну, скажи, чіпа. за що он, за що вони воювали? За що вони воювали і теряли своє? Вот скажи мне, пожалуйста. У меня есть мотивация, за что я воевал. За, за, за свою за свою роды, за, план, за свою я не, я не Моя в том плане, план, я, ну, я, план, я не в том плане. Не, не, правильно, правильно. Я не в том плане сказала, за что. Я за что говорю, идут ребята, гибнут, отбирают сыновей, мужей и все. За то, что у